Давным-давно две расы правили землей, люди и монстры, но однажды между ними вспыхнула война. У монстров, имеющих гораздо более слабые души, чем у людей, в конечном счете не было выбора, кроме как сдаться, и они были заключены под землей с 7 человеческими магами. Через некоторое время монстры обнаружили, что печать можно сломать с помощью использования магии, равной 7 магов, путем получения 7 человеческих душ. Со временем случайный человек случайно наткнулся на мир монстров, и одна за другой монстры успешно собирали 6 человеческих душ. Жаждущие седьмой и последней душой, которая дарует им свободу, монстры ждали появления другого человека, но никто не пришел. По крайней мере, они так думали. Ха-ха, тебе придется постараться намного сильнее, мелюзга. Пусть я и маленький, но это только значит. Я быстрее, я поймаю сейчас. Салки! Эй, это читерство! Не знал, что этой игры есть правила. Ты же знаешь, что не нужно телепортироваться без папы. Что если ты снова заблудишься? Да ладно, Тимро, дай мне отдохнуть. Сейчас у меня это реально хорошо получается. Видишь? Ох, так близко. Прекрати это! Кроме того, даже если я потеряюсь, я знаю этот лес как свои 5 пальцев. Воу. Лед вылетел у меня из головы, полагаю. Ха-ха. Оу. Стоп. Санс, берегись! Да, папс, я вижу. Дыши, соберись и дыши. Ну же. Санс? Должно быть, он телепортировался. Но где он? Санс, где ты? Санс? Эх, видишь, папс, говорю тебе, все под контролем. Папс? Где? Отстой, и снова. Отдышаться, отдохнуть, вспомнить, что говорил папа. Ты не можешь телепортироваться нормально, когда паникуешь. Ну, именно так я и оказался, где бы я ни был. Ладно, просто расслабиться, сосредоточься на своей цели. Воу, что за большая дверь? Что делает такая дверь посреди леса? Выглядит чертовски старой. Воу, похоже, что с другой стороны есть огромная комната. Нет ручки, и так, как ты собираешься ее открыть? Боже, эта дверь реально плотно закрыта. Ладно, если я не могу открыть ее, тогда я полагаю, я просто должен взорвать ее. Санс. Хей, пап. Санс, что я говорю тебе о использовании бластеров? Использовать их только если они обязательно нужны. Не могу ли я спросить, почему тебе обязательно были нужны они прямо сейчас? Ладно. Я просто хотел посмотреть, что находится по ту сторону двери. Твое любопытство поистине не знает границы, так ли, Санс? Давай посмотрим за эту дверь. Это руины, первый дом монстров после войны. Ты имеешь в виду, что это откуда мы все вышли? В каком-то смысле это первое место, где мы поселились после того, как люди с поверхности спечатали нас под землей. Что же произошло? Почему она в руинах? Руины очень маленькие. Вскоре после слияния мы начали испытывать нехватку ресурсов и пространства. Так мы пошли искать дальше, а это уже история. Делают там еще кто-то живет? Это возможно, но если я сомневаюсь в этом. Мы можем пойти и посмотреть, что там внутри? Не боюсь, что нет. Руины очень старые, что делает их очень опасными для скитаний. Послушай меня, Санс. За это не вернуть ничего, кроме блогов и руин. Было бы глупо и опасно продолжать дальше. Я достаточно тесно выразился? Да, ладно. Я серьезно, Санс. Что? Я сказал ладно. Да, я услышал, что бы сказал, но у тебя есть плохая привычка делать прямо противоположно тому, что велено делать, как показали недавние события. Вот только не думай, что я так легко понял, как ты вообще здесь оказался. Ах, так Папирус рассказал тебе? Что мне с тобой делать? Ты мог бы не читать мне еще одну длинную и скучную лекцию. Твое предложение было приятно к сведению. Тогда пошли. Твой брат очень волновался о тебе. Верно. Я полагаю, он хотел бы быть. Санс, Пошли. если мы поторопимся, у нас будет больше времени поговорить о квантовой физике перед сном. После долгой и скучной лекции. Ах, да.
Это здесь не сработало. У меня было такое чувство, что именно так папа всегда находит меня. Хотя я не думал, что можно было бы отслеживать магию таким же образом. Но я не был уверен, что это сработает. Голень честная. Ха-ха. Я говорю с Костью. Хорошо, дверь старых заброшенных руин. Что за секрет ты хранишь?